Результат смещения двигателей в сторону большой шестерни. Люфта вообще нет. Ни звуков, ни стуков, вообще ничего. Сейчас я в ралли катался. Абсолютная тишина. Руль никаких звуков, люфтов, ничего не создает. Если слышно, только как вот эти красные кнопочки гремят. Еще раз. Вот как вот еще показать, вот то, что люфта нет вот посередине, прям вот микрон. У меня он был прям микрон, где-то вот даже вот меньше миллиметра. Вот так вот делаешь меньше миллиметра, он подстукивает прям ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток. В игре, когда едешь, даже чуть-чуть наезжаешь на кочку, на какую-то или что-то, по сути из этого люфта даже в руль эта кочка не отдает, но так как шестерня там крутится, пытается ее передать на руль, она начинает трещать об главную шестерню. И получался вот этот вот стук такой. Стук есть, а ощущений на руле нету. Сейчас этого нету. Сейчас вот он идеально тихий, вот. Ничего абсолютно не стучит. Вот сейчас еще нажму сюда. Блять, хуй удержишь. Нету стука, все. Звук, естественно, я ничего не делал со звуком. Не знаю, насколько этого хватит. Но руль я покупал бэушный, и уже с этим люфтом. Нового у меня никогда не было, но говорят, что и у новых даже люфт этот есть. Может быть, не у всех, не знаю точно. Брал я бэушный, и люфт этот уже был. Просто меня достал уже этот стук и отсутствие середины. Как таковая мертвая зона у меня не особо большая. Вот на микрон двигаешь руль, и он даже в игре на микрон на этот и двигается. Но все равно какая-то середина пустая. Сейчас заехал, середина не пустая, середина теперь информативная. Ну вот, в принципе-то и все.